у нас получилась такая крутая тема. За 3 буквально недели 1500 человек. Вау. Очень приятно, что вы очень активны в чате, что вы там общаетесь, что мы дважды уже сходили на каток, у нас в планах посмотреть вместе последнюю серию сериала, у нас в планах сходить на квест. В целом, мы не ожидали такого ажиотажа, мы думали, что в группе будет 100-150 человек максимум, это будут наши друзья, которые знают нас, и где мы будем просто сидеть общаться, иногда пересекаться. Поэтому не было никаких правил, ничего не было. Сейчас я прошу нас понять, со временем будут вводиться какие-то ограничения. Надеюсь, что все это примут благоразумно и без обид. Вот. Что хотелось бы еще сказать. Во-первых, есть пару вопросов к вам о том, как вести группу, но я думаю, это мы обсудим потом. Сейчас у нас первая большая, классная, крутая встреча с очень интересным гостем. Я думаю, что у многих из вас есть вопросы, потому что в конфе очень активно обсуждается сериал. Вот. Так что давайте поговорим про книгу, поговорим про сериал, поговорим про другие книги. И все, да, и потом уже по поводу организационных моментов с вами поговорим. Все, спасибо. Давайте я попробую вот так представить. Вот смотрите сейчас внимательно. А теперь серьезно. Ты теперь пацан. Ты теперь с улицы, а кругом враги. Здравствуйте. Раньше про казанский феномен писали кто? Представители силовых структур, ну и какие-нибудь там бывшие исследователи на пенсии. И картинка была плоская. Что такое казанский феномен, казалось, что это какие-то просто преступники, которые нарушают закон, а вот их добрые милиционеры ловят. И история сама по себе скучная. Она не объясняла, что такое группировки, почему они появились, почему они появились в Казани в таком огромном количестве, и зачем, и почему именно там. То есть, когда я решил, что я могу на эти вопросы ответить, дав слово самим участникам группировок, проспрашивая их, я, собственно, начал заниматься этим исследованием, и мне кажется, у меня получилось. Ну, то есть я создал группу, паблик ВКонтакте, я начал объяснять людям, чем я занимаюсь, чтобы ну, они не думали, что я делаю это для того, чтобы, там, не знаю, собирая на них какие-то доказательства, чтобы потом их всех прикрыть в милиции, полиции. Вот, и, ну, и кто-то доверился, кто-то дал мне интервью, и в итоге мы сделали вот это исследование, которое стало, ну, вообще, может быть, она там послужила хорошей кинематографической основой, потому что этот мир, он как Хогвартс. Вы понимаете, что в Хогвартсе есть свои правила, свои порядки, свои герои. То есть мир казанских группировок, почему он так кинематографичен, потому что есть у героев лексика особенная, это подростки, есть какое-то странное деление. То есть это есть закрытый мир мужского сообщества, в котором происходят страшные порой вещи, странные и непонятные как бы обыватели. Поэтому о нем надо рассказывать с нюансами, о нем надо рассказывать подробно. И, ну, в сериале Жоры Крыжовникова это, конечно, сделано совершенно замечательно. Моя книга это такое, знаете, это как если ты посмотрел сериал и тебе захотелось углубиться в эту тему, страшно достаточно, потому что все-таки впечатления от моей книги, они не то, чтобы ты такой сидишь на пляже, читаешь и радуешься, как здорово всех поубивали. Нет, она достаточно тяжелая. Но, с другой стороны, диалог и общественная дискуссия, вызванная сериалом, заставила многих людей обратиться к моей книге. Насколько сериал, который сейчас такой популярный, он смог отразить то, что вы написали в книге? Ну, мне кажется, вот Жора такой большой, Жора Крыжовников такой большой и точный режиссер, естественно, он внимательно читал мою книгу, один из моих любимых моих читателей, потому что я с ним обсуждал неоднократно.
Хотя вот тут вчера прочел там статью Юрия Сапрыкина, он сказал, что неважно вообще, есть ли там фернандельки на этих людях и в какой мир поместить, просто Жора умеет так расставить драматические акценты, вот эта надежда меняется страхом, и вот героев мотает туда и сюда. Ну, я горд, что в общем, он выбрал тематику, которую я исследую, и я очень доволен тем, как он точно это все передает. На нас все зубы точат. Значит, вы все дрыщи. Как вы там, что там, это же целый такой вот триад. Вот это вот, они же, как вот это все же достоверно получается и художественно вымысленно, но все равно это смотрится очень хорошо. Ну, смотрите, да, вот, я был тоже участником группировки, как многие казанские мальчики рубежа 80-х и 90-х, хотя бы, да, вот с виду я, конечно, как чушпан скорее выгляжу, но тем не менее вот меня взяли для количества, и в какой-то момент к нам тоже вот приходили старшие и сказали, вы все дрыщи, и есть такой стадион Тасма в Казани, не знаю, кто из вас был, ну, наверное, тут есть татары, наверное, кто-то из вас был в Казани, кто-то, наверное, из Казани. И стадион Тасма, он огромный, на самом деле. То есть, вот, если в сериале бегают они по какой-то маленькой площадке, вы, наверное, помните стадион Тасма. Да, конечно. И нам старшие сказали, что мы должны то ли 20 кругов по нему пробежать, то ли что-то, но это было просто невероятно много. Ну и с таким же примерно посылом, что если не пробежите, то будет наказание в качестве избиения. Еще вопросы? Скажите, пожалуйста, какой персонаж из книги вам больше всего симпатизирует? Грубо говоря, я вообще против этого мира, честно говоря. Я за искусство, за музыку, за кинематограф, за любовь, а не за то, чтобы люди проламывали друг другу голову. Я как бы вообще против этого. Вот, а если из сериальных персонажей, у меня два любимчика — Турбо, Зима. Они как бы не основные персонажи, но вот все равно должны быть такого, они не третьего плана, при этом, то есть у них достаточно много показывают. Они вот такие типичные парни-группировщики, которые, ну, такие харизматики оба. Ну, актеры хорошие, то есть я как бы вот увидел их, они прекрасны. Ну, понятное дело, Адидас. Ну, вообще Марат Розель Миникаев, я смотрел на него и думал, что да, вот этот мальчик должен стать звездой. Он стал, грубо говоря, вот этот. Я слежу за его инстаграмом, не знаю, кто следил за инстаграмом Розеля. Сколько у него подписчиков? Сколько? Миллион. Неделю назад мы проверяли, у него было 420, вечером того же не было 500, через день 600, а уже миллион. То есть, ребята, ну сейчас, мне кажется, как еще считать популярность? В подписчиках в инстаграме, да. А у Леона тогда сколько? У него миллион скоро будет. Да, тоже миллион. Ну вот, в общем, девочки себя Рузиль действительно харизматичный, он немножечко впереди, то есть он больше всех собирает лавров, и я видел, там, как реагируют девочки на него, ну, и поклонники. Ну вот Рузиль общался с Гульнарой на той неделе, они общаются, переписываются. И, значит, Рузиле, знаете, да, что сколько лет? 24. Еще вопросы? Да, вот у меня один вопрос. Насколько мне известно, Роберт принимал участие в съемках этого фильма. Расскажите, пожалуйста, в качестве кого, ваши консультации, были ли цены, взяты ли были они во внимание и употреблены ли для визуальной картины? Спасибо, я рад, что услышал. Ну, одежда, речь, ну, какие-то слова и слова, повадки. Ну, то есть я отвечал за достоверность эпохи, 89-й год. Ну, то есть были на площадке люди, которые в это время существовали, ну так, чтобы в Казани, за Казань 89-го года отвечал я. А вот актерский состав? Ну, это, естественно, режиссер. Режиссер такого с таким ни с кем не поделится. Он выбирает, потому что то есть ему надо создавать вот эти все ситуации и то, как эти люди будут. Какой промежуток времени вы были в группировке и что повлияло на то, чтобы оттуда выйти? В 20 числах декабря книжка выходит, и там я подробно об этом пишу. Опыт травматический, не люблю на публику говорить. Ну, то есть, 1,5-2 года. То есть, в принципе, если захотите, то можно. А то рассказывать об этом, особенно последние 2 недели, где-то 8 раз в день, этот вопрос. Никому не советую туда сходить.
Учитывая ажиотаж, который это вызывает в Казани, может быть и правда лучше перенести это все в Ярославль. То есть, может быть, кто-то обиделся бы, увидев, а почему нашу улицу сняли, а чужую не сняли. То есть там, я думаю, я думаю, на площадке бы ходили постоянно какие-нибудь авторитеты, которые, да не, вы не так снимаете. И, то есть, действительно, комфортная обстановка для съемок, то есть в Ярославле, конечно, был интерес со стороны жителей, но они не понимали, о чем это. Второй сезон вообще планируется? Не знаю. Неизвестно, да? Шамиль Идиатуллин — это челнинский писатель. Он тоже как раз-таки написал про ОПГ из набережных Челнов. И если вы знакомы, то насколько мир Шамиля Идиатуллина отличается от вашего мира ОПГ? Шамиль Идиатуллин настоящий писатель. Я такой, то есть я как бы нон-фикшн писатель. Я не могу выдумывать персонажей, то есть у него же книга художественная, «Набережные Челны», и у него немножечко время пораньше, у него где-то 82-84 год. Ну, Шамиль Идиатуллин был неоднократно у нас в штабе, у нас он презентовал книгу, и вот он нас всех пригласил в прошлом году. Значит, постановка была в Челнинском театре, она длится 5 часов, и все равно туда люди ходят. Вот по этой книге, кстати. Ну, нет, да, у него сейчас тоже будет экранизация же, мне прям не стыдно, я не могу вспомнить. Фамилия то ли Рыбников, то ли Рыбина, это второй из группы кино. Первый состав кино, это был Цой и Рыба. И вот этот человек пишет сценарий. Я не знаю, может быть, даже уже производство запустили. Я очень жду, мне крайне интересно. И, на самом деле, еще один проект, там есть такой режиссер Олег Асадуллин, и тоже на тему казанских группировок была снята, я, насколько я знаю, пилот про группировку Тяп-Ляп. Ну, не знаю, дали ли ход этому сериалу, купили ли вы, продали ли вы на какой-нибудь канал, то есть будет ли продолжение, вот это мне дальше неизвестно. Ну, по некоторым данным, что сейчас уже в таких театральных кругах обсуждается сценарий, значит, театральной постановки, вот, значит, «Слово пацана». Так что вот недалек тот день. Интересно. Смотрите, если у актеров как-то жизнь изменилась после выхода сериала, у вас как-то изменилось? Пропал тираж моей книги в магазине, да. Ну, и сейчас допечатывают ее в таких цифрах, которые раньше не снились мне. Там девушка хотела спросить даже. Да. Как вы думаете, остались ли сейчас подобные группировки? Ну, про Челны я не знаю, про Челны, да. А в Казани, да, есть на крайнем. Да, конечно. Ну, Вазина 2, Вазина. То есть, но они не в таком виде, конечно же, не так, как это показано в фильме. Они потише себя ведут. Но это все равно уходящая натура. Скажем так, они не делают погоды, что ли. Спасибо большое. Allah